качестве вытяжки здесь использована полновстраиваемая модель. У нее идет панель с сенсорным управлением, естественно, своя подсветка, скорости работы. Так как это кухня-гостиная, мы обязательно используем максимально мощные варианты, которые есть на рынке. То есть это более 1000 кубометров в час. Почему? Потому что при готовящейся пище нам нужно очень быстро убрать запах с плиты, чтобы он не достал до дивана, чтобы диван потом не пах пирожками. Вот, то есть нам нужно максимально быстро этот запах удалить. В кухне-гостиной мы всегда ставим самые мощные вытяжки. Это must have.